каждый раз задаю себе вопрос, зачем делать программы, зачем делать новые программы? Зачем водить сюда детей? Им же сложно, им тяжело, поход, комары, вода, все так невыносимо. А с другой стороны, кажется, что если не делать это, то все остальное бессмысленно. Но особенно запомнилось первый мой выход в реку на байдарках. Это мне запомнилось больше. Ты помнишь, как все начиналось? Все было впервые и вновь. Как строили лодки, и лодки звались вера, надежда, любовь. Как дружно рубили канаты, и вдаль уходила земля. И волны нам пели, и каждый пятый, как правило, был у руля. Сплавляться мне очень понравилось. Меня, конечно, немножко обескуражила первая авария. Слава богу, что она была первая и единственная. У меня все было в порядке, это было очень рада. А когда узнала, что там некоторые начали тонуть, В первый день мы собирались, конечно, пройти 10 километров, но прошли только 1,5 из-за того, что на 2 байдарках спустили баллоны. Но затем мы наверстали упущенное и прошли большое расстояние в 50 с чем-нибудь километров до нашей последней стоянки. Было довольно-таки сыро. Я приехала на стоянку весь мокрый, а еще нужно было помогать и ставить палатку. Тогда было очень тяжело, но я справился с этим. Мне кажется, для многих участников здесь произошел какой-то внутренний прорыв, подвиг, когда они преодолели себя, преодолели обстоятельства, одержали победу прежде всего над собой, над своими слабостями, над своими страхами, почувствовали, что они могут гораздо больше, чем они до этого думали, и для меня это очень-очень ценно. Над рекой тишина, только звон комаров где-то плещет порог, что отложен на завтра. самая большая проблема здесь это комары. Костра дремлет белая ночь, а ребята все спят, разбредясь по палаткам. Спят суда, словно стая разноцветных китов, отработав по полной все точки маршрута. Завтра снова на склад. Человек просто не учился, вон теперь туалеты делает. Для чего и зачем это нужно кому-то? Кто объяснит, почему и зачем люди так часто бродят по свету? И почему мы все время бежим из суеты городов в эту реку, туда, где нет связи, удобств и людей, и можно надеяться только на друга. Тут каждый становится духом сильней, готовым подставить плечо или руку. Наконец-то радостный солнечный день, дневка, идиллия, и наши кузнечики подпрыгивают, готовые к тому, чтобы радостно погрузиться в воду. Итак, готовы? Да! Раз, два, три! Вперед! Сегодняшний день был очень веселым. К нам приезжали казаки, показывали нам всякие игры и пели. Только верной пуле, только верной пуле,
Вчерашний переход был легче, потому что мы шли вечером. Ну, так получилось, что мы шли вечером. Не было сильного солнца, было не так жарко. Сегодня мы встали очень рано, 6:30. И когда мы переходили, в некоторых местах было очень жарко. Прям очень жарко. Сам переход был гораздо тяжелее, чем сплав, но тут очень-очень красиво. Вечера очень красивые. Особенно, когда нету облаков, можно смотреть на звезды, и это очень завораживает. Вечер большого дня отзвенят дожди тревог, настанет срок узнать итог. Ветер Хочется сказать, что все очень классно, что я всех люблю. был росток, поднялся сад, в твоих глазах сверкнет слеза, и пусть проходят годы хороводом дней и дат. Итак, что мы видим? Результаты уборки в палатках вполне неплохи. Мальчики справились хорошо. Я считаю, это Победа. успех. Не гляди, словно свет впереди у нас только жизнь. А после сказанного осталось только поблагодарить команду, в первую очередь, Аню, Илью, Яну, Дашу, вот, ну, за терпение, за взаимопонимание, участников. Пожелать, конечно, всем здоровья крепкого, достижения поставленных целей, ну, естественно, хороших людей на жизненном пути и интересных походов. Спасибо вам огромное, ребят! Каждый раз, подходя к концу похода, я с ужасом думаю о том, что, возвращаясь в город, мы все немножко теряем то, что здесь приобрели, но с другой стороны, я точно знаю, что каждый дальше проносит с собой тот опыт, который получил. И я точно знаю, что изменить человека нельзя. Нельзя сказать, стань таким, или воспитать, хочу воспитать такое качество и воспитаю. Знаю, как это делать. Это невозможно. Но можно только находиться рядом и делать так, чтобы эти изменения были возможными для человека. И если даже на 1 градус он сдвинется в какую-то сторону, то это изменение уже прорастет в нем когда-нибудь само. И мне кажется, важно быть теми, кто помогает этим изменениям хотя бы чуть-чуть прорасти. Вот. А такие места способствуют этому.